Сейчас посмотрим с вами, что будет с Шумиловским городком. Для ориентира это здесь у нас была женская колония. Мы идем в сторону. Вот у нас весь Шумиловский городок. Часть у нас под реконструкцией. Здесь очень много одноэтажных домов. Соответственно, здесь будет носиться изменения. Под консервацией находится военный объект. Кто знает, возле объекта Обот-Макон находятся антенны военные. Вот это все сохраняется. Для ориентира скажу, что это мост Первушка. Это у нас Альфраганус. Это у нас перекресток. Так вот, на перекрестке стоит уже новостройка. Она попадает под реконструкцию, это место. Все окей. Напротив новостройки здесь уже идет реновация. То есть будет здесь полный снос. Вот эта вся часть, она идет под реновацию. Вот эта часть, она идет под реконструкцию. Чтобы вы понимали, это вот Поварочно-Шумиловский городок. Здесь есть промзоны, насколько мне известно. Промзоны идут под реконструкцию. А частный сектор идет под реновацию. Вот.